Ще нам, братья украинцы, усмехнется доля. Згинуть наши вороженьки, як роса на солнце. Запанул мы, мы, братья, у своей стороны, душу и тело мы положим за нашу свободу и покажем. Что мы, братья, козацького роду, Душу и тело мы положим за нашу свободу И покажем, что мы, братья, козацького роду слава Україні! Героям слава! Дякую, люди. Хто сьогодні тут, хто тримає Дніпро і хто своїми руками своїм серцем. Побудував цей музей. Музеї, вони потрібні, щоб розказувати дітям, як далі жити. Дякую, що ви є за вашу позицію. Я пишаюся вами, і я пишаюся, що можу бути маленькою частинкою такого великого свята. Дякую вам, люди! У мене репа на якої дати стрільських нового це була до чтвертої рода. А, а вот, а вот, а может, вот может быть голова это моя, когда мы там. У нас лоста 4 там. Да. мне оставил 4, 4. А 4, 4. 4. И три лаваси, которые птичьи разорваны. И одна же сепарская. Можно там на Короче, Очень рада быть сегодня маленькой частью такого большого праздника. Это действительно исторический момент. Получилось чисто случайно, у меня вчера был сольник в опере, поэтому... В театре. Поэтому я же дружу со всеми с ребятами, поддерживаю да, с самого начала. Да, и для меня, да, да, в принципе, вообще. не было это, это как, это, как понятно, пример для подражания, потому как действительно первыми остановили этот страшный мор, мордор, как мы кажем. Ну и мне кажется, такие музеи очень важны и нужны в наше время, потому как дети подрастают будущее поколение. На мне большая ответственность, как на музыканте, воспитывать их музыку. Ребятам показывать, как нужно жить наша история. Поэтому я всех поздравляю с этим историческим моментом и призываю всех премеречь и ценить то, что есть. Расскажите, что больше всего понравилось? Вот может быть, какая-то техника или там скульптура? Понравилось, безусловно, все, потому как я вижу, как в каждой табличке, в каждой надписи есть любовь человека, любовь неравнодушных волонтеров, которые, в принципе, это все и сделали. Конечно, не оставляет никого равнодушным, это скульптура солдата и маленькой девочки. Действительно, реальная история, насколько я знаю, насколько мне уже успели рассказать. Там даже мальчик, по-моему, это был Ваня, его зовут, который вытащил из горящей машины маленькую Девочку. На самом деле таких героев очень много. И давайте рассказывать о них, передавать друг другу. Они среди нас. Давайте цените. Вот я случайно услышала, что вы опаздываете на концерт в Полтасе. Вы специально решили остаться еще на сутки здесь? Или вот как это произошло? нет, я сейчас нахожусь в всеукраинском туре. Сегодня у меня последний 21-й крайний город, 21-й. Днепропетровск был вчера 20-м городом. И поэтому так и случилось, что вот ну, получилось. Это судьба. Это судьба, я здесь действительно сейчас выезжаю до Полтавы недалеко, 200 километров, километров всего. И вечером большой концерт.